Час іде, а борги зростають до уваги новомосковців про одну з головних проблем нашого міста борги за опалювальний сезон. Нещодавно наша знімальна група була на зустрічі з директором КП московського теплоенерго Валерієм Федорченко, який повідомив нашим журналістам про невтішні новини. На сьогоднішній день значить нам нафтогаз поставив дуже жорсткі умови в погашенні графіка задовженості. и плюс текущие платежи. Мы начали отопительный сезон с долгами населения, то есть прошлого года, порядка где-то 5,5 миллионов гривен, это только по прошлому году. На сегодняшний день долг населения составляет 10 миллионов 200 тысяч. И, соответственно, денег брать на погашение ну, скажем, задолженности за газ и оплаты текущего потребления, то предприятия просто физически нет. У нас нет ни одного дома в Новомосковске, где бы все жители были ну, полностью все, все рассчитывают. Где-то больше, где-то меньше. Доходит до долгов по домам порядка где-то 200 тысяч, 190, 180, 210. Там есть такие дома, где жители должны. На сегодняшний день, если ну, мы как жители города сами не поймем, что надо рассчитываться за тепло, мы можем прийти к тому, что э, где-то с 20 э, чисел ноября предприятие может просто остановиться в связи с прекращением подачи газа, нафтогазом Украины. Мы вынуждены будем потом остановить не только жилые дома, а и школы, и садики, и больницы. Вот, все, что находится на, на, балансе как бы, Новомосковской теплоэнергии. Поэтому еще раз призываю жителей, чтобы они прониклись к этой ситуации, которая сейчас. Вариант о том, что там, заплачу как-нибудь, когда-нибудь, летом, там, зимой не проходит. То есть Получил услугу, ты должен ее оплатить. Мы, соответственно, должны оплатить нафтогазу и получить лимиты на газ. Лимиты на газ сейчас даются не помесячно, как это было там раньше, а по декадно, то есть по 10 дней. Вот. На 10 дней дали, потом смотрят динамику оплат. На 10 дней дали, смотрят динамику оплат. Если динамики оплат нет, все дают поручение нашему Горгазу, теперь приезжают, прикрывают газ, и на этом все заканчивается. Предприятие совместно с, выконующим выполняющим обовязки головы Горошка Сергея Григорьевича не один раз обращалась в Нафтогаз с просьбой ну, как-то пересмотреть это все дело. И мы... в связи с тем, что местная власть никак не может повлиять на отпуск газа или распределение, или оплату там. Э, тем более, что э, тариф устанавливает нам национальная комиссия. То есть здесь местная власть никак не может повлиять. Цену на газ устанавливает национальная комиссия, то же самое. И местная власть со своей стороны делает все, что может, чтобы выйти с этой ситуации, чтобы не оставить без тепла город. Вот такая ситуация сложилась на сегодняшний день практически по всей Украине. Если мы не будем вовремя рассчитываться, еще хочу подчеркнуть, то мы можем прийти к концу ноября к тому, что город будет отключен от тепла и, соответственно, ну, получим такой вот холодный коллапс. Мы будем самые большие дома по, ну, по долгам мы будем отключать, то есть будем перекрывать подачу теплоносителя. Да, возможно, это не совсем корректно, может и неправильно. У нас вариантов другого нет. Мне хочется попросить жителей о том, что вы, вот если знаете, что у вас соседи не сильно стремятся идти оплачивать, или у них большие долги там за тепло, вы поговорите с ними о том, что будет такой период, когда те люди, которые платят, останутся без тепла, и те, которые не платят, также будут без тепла. Еще раз хочу попросить всех жителей о том, что поговорите со своими соседями, знакомыми, родственниками о своевременной оплате за полученное тепло. закликаємо усіх боржників своєчасно сплачувати за опалення, аби уникнути відключення тепла усього будинку. Ми єдине місто, і якщо не сплачуєте, ви мерзнуть усі.